Так, вижу еще один интересный гриб, который в этом сезоне еще не находила. Первый раз сегодня. Этот гриб очень часто путают с лисичкой. Даже некоторые их называют ложная лисичка. Действительно, он похож. Вот, на самом деле, перевернутая. этот гриб называется, вот, сейчас покажу, говорушка оранжевая. Вот. О съедобности тут много всякой информации. Кто-то говорит, что он съедобен, кто-то говорит, что даже ядовит, но все сходятся на том, что он невкусный. Поэтому, конечно, экспериментировать я не буду и его не беру.